Всех на моем канале. Мы продолжаем вязать платье лимбо филейной техникой, и это вторая часть. Мы начнем вязать низ платья, перейдем на узор номер 2 и подведем петли под кратность. Хочу сказать спасибо всем, кто поддерживает мой канал. Для меня это важно и очень ценно. А теперь ставьте лайк, подписывайтесь, те, кто не подписан, и давайте начинать вязать. Итак, когда я провязала перед и спинку, я для себя вот ниточкой другого цвета определяю, где у меня перед. Я примерила на себя, определила, где у меня будут проходить вот по плечам вот эти вот тесемочки, вот такие вот. И как вы видите, здесь вот я вязала, здесь пряжа намного толще. И я вязала просто цепочку воздушных петель. Сейчас я вяжу из более тонкой пряжи, и я вам хочу показать, что можно связать просто цепочку воздушных петель, вот она будет выглядеть вот так вот. А можно в 2 нити связать точно так же цепочку воздушных петель, и будет выглядеть вот так. То есть здесь вы для себя определяете сами. Вы свяжете в 1 ниточку или в 2 ниточки. А здесь у меня получилось 2, 4, 6, 8 тесемочек. Это будет зависеть от того, какую ширину вы для себя выбрали. Когда мы с вами примеряли и прикрепляли маркеры, чтобы по лямочке бюстгальтера у нас проходило, и эти тесемочки у нас закрывали лямочку бюстгальтера. Также нужно определиться, какой длины, именно вот какой длины будут для вас вот эти вот тесемочки, чтобы вам это было комфортно носить, соответственно. То есть примерьте еще раз и определитесь. Вот, я для себя определилась, что у меня это будет 20 воздушных петель. Вот, 20 воздушных петель, и я буду вязать все же вот в 1 ниточку, чтобы платье получилось более легкое, визуально, чтобы оно смотрелось более легко. Итак, я беру рабочую нить, и вот это у меня лицевая сторона, это лицевая сторона и передняя планка. И я беру правый маркер, вот у меня правый, левый маркер, я его уже снимаю. И сюда я протягиваю рабочую ниточку. Завяжите на узелок. Все, теперь мы начинаем провязывать цепочку воздушных петель. Самым обычным способом набираю, считаю 1, 2, старайтесь вязать плотненько, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Вот так, 20 воздушных петель я провязала. Маленечко оттяну последнюю петельку, чтобы она не распустилась. И теперь мы переходим к задней планке, опять же, где у нас прикреплен правый маркер. Немножечко вот так оттяните, чтобы нам не потерять эту петельку. И снимаем маркер. Вот у нас петелька оттянута. Теперь мы берем нашу цепочку, чтобы она у нас не перекрутилась. Берем последнюю петельку, вот так вот, вот у нас петелька на крючке, и вот у нас петля на задней планке. Мы вводим крючок в эту петлю и соединительной петлей протягиваем. Протянули. Теперь вводим крючок, провязываем столбик без накида в следующую петлю. То есть здесь мы соединили нашу цепочку соединительной петелькой, следующую петлю вводим крючок, провязываем столбик без накида. Провязали столбик без накида, разворачиваем вязание, хотя можно и отсюда, кому как удобнее, и набираем следующие 20 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Мы помним, что мы вяжем туго. Провязали 20 петель. Теперь берем переднюю планку. Вот, мы находим петлю, из которой вязали,
И берем следующую соседнюю петлю, вводим сюда крючок, подхватываем рабочую нить и протягиваем через петлю. Вот, мы провязали 2 цепочки. Вот так у нас получается. Вот. Далее теперь мы вводим крючок в следующую петлю. В следующую петлю вводим крючок и протягиваем провязываем столбик без накида. Провязали. И отсюда опять провязываем 20 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Провязали 20 петель, берем заднюю планочку, находим петлю, вот у меня, вот сюда, отсюда я вязала предыдущую цепочку, в эту петлю ввожу крючок, подхватываю рабочую нить и протягиваю через петлю, провязываю соединительную петельку. Теперь в следующую петлю провязываю столбик без накида. И вот так я провязываю все цепочки. То есть у вас количество ваших цепочек будет зависеть от количества петель, вот сколько у вас тут между маркерами. Если вы не хотите такое количество петель, вы не хотите столько цепочек, а допустим, чтобы у вас цепочек было меньше, вы можете через петлю провязывать. Нет, давайте мы сейчас с вами провяжем вот эти цепочки, провяжите на одном рукавчике и примерьте. Если все хорошо, мы также провязываем на втором рукавчике. Когда мы закончим провязывать цепочки воздушных петель, мы просто закрепляем ниточку с одной стороны и с другой стороны вот эту вот ниточку, чтобы у нас не распустилось. Но перед тем, как закреплять нити, обязательно примерьте на себе. Если вдруг вы измерили что-то, примерили, и вам это оказывается широко или не хватает петель, распустите. Пока у вас нити не закреплены, добавьте либо убавьте петли и перевяжите. Итак, вот что у нас получилось. Вот такие у меня получилось по 11 штучек с одной и с другой стороны. Сейчас вот эти вот тоже уголки я так оставила завязанными, потому что мы потом, когда платье будет связано, мы будем делать обвязку рукава. И теперь мы будем переходить к вязанию основного тела платья, то есть низа платья. У нас у каждой получилась своя длина. У меня длина вот этой верхней части получилась вот так вот. Я хотела, конечно, чуть покороче сделать, но у меня получилось вот так, можно сказать, чуточку выше обхвата талии, практически по обхвату талии. Итак, мы с вами связали вот такой квадрат. Здесь у нас тесемочки. Вот, здесь у нас рукава. У каждого получилась вот эта высота своя, у кого-то чуть ниже линии груди, у кого-то по талию, у каждого своя. Мы вязали одним узором, теперь мы будем на низ платья переходить вязать вторым узором. Так как платье у нас, низ платья у нас он будет свободный, то мы должны сейчас, вы должны на себя примерить и определить, сколько сантиметров вам нужно на расширение платья, потому что расширение у нас будет идти уже вот от этой линии. То есть мы сейчас сделаем измерение, измерьте в сантиметрах, сколько вот у вас получается ширина получилась вашего верхнего вот этого топа. Измерьте в сантиметрах. Условно у меня вот доходит до обхвата талии. У меня обхват талии получилось, что 70 сантиметров, а обхват бедер мой 95 сантиметров. Но я не хочу четкую посадку по бедрам, я, допустим, буду вязать на 120 сантиметров. Поэтому мы сейчас с вами сделаем расчет и подведем петли, соответственно, под кратность нашего узора. Поэтому мы примерим на себя. Запишите, сколько сантиметров вы бы хотели, чтобы у вас вот эта нижняя часть платья была. Запишите это на листочек. И что мы сейчас с вами будем делать?
Когда мы вязали вот эту часть, вот мы с вами набирали, у нас была цепочка воздушных петель. Мы сейчас с вами возьмем и просчитаем количество петель. Вот сколько у нас получилось здесь по нижнему краю. Посчитаем количество петель, запишем на листочек. Обязательно вот эту начальную цепочку нам с вами нужно распустить и закрепить. То есть мы введем крючок в самую первую петельку, протянем соединительную петлю вот так вот. И все, эту ниточку можно не обрезать, а присоединить к ней основную рабочую нить и дальше вязать. И мы сейчас просчитаем количество петель, запишем и сделаем измерение. Так как мы вот уже вязали, то мы можем взять метровую ленту. И, допустим, вот условно я возьму и вот на начало столбика прикреплю вот сюда маркер. Это будет у меня первая петля. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я возьму 10 петель и измерю 10 петель. У меня 10 петель, это 3,5 сантиметра. 10 петель, 3,5 сантиметра. Запишите. И теперь возьмите вашу запись и посчитайте, сколько вам нужно петель на необходимое вам количество сантиметров, то есть по вашему обхвату. Если у меня будет 120 сантиметров, сколько мне нужно петель? Я должна посчитать. Мы, соответственно, 10 умножаем на 120 и делим на 3,5. И мы считаем 10. Я умножаю на 120 и делю на 3,5. У меня получается, я так и запишу, 342,8. Итак, вот наш узор. И здесь у нас по схеме получается, что раппорт узора равен 22 петли. То есть вот раппорт нашего узора это 22 петли, которые мы должны провязать и просчитать. Итак, когда мы сделали расчет, вот по моим расчетам мне нужно 342,8. Я теперь беру эти 342,8 и делю на 22. У меня получается 15,5 раппортов. И здесь вы должны определить, в какую сторону вам в большую или в меньшую вам добавлять. Я буду брать 16 раппортов. 16 раппортов умножаем на 22 петли. 16 раппортов на 22 петли, это получается 352 петли мне необходимо. Когда вы посчитали, сколько петель вам необходимо, вы посчитали, сколько петель у вас здесь провязано по нашему наборному краю, потому что мы здесь набирали необходимое количество воздушных петель, чтобы вязать наш топ, то, соответственно, нам нужно эти петли добавить. Добавлять мы будем провязыванием петель по несколько петель в одну петлю. Как мы это будем делать? Мы провяжем еще один ряд по этому краю столбиками без накида. То есть я подхватываю рабочую нить, и вот обратите внимание, в первом ряде я делаю одну воздушную петлю и начинаю вязать столбики без накида. Провязываю первый столбик, в следующую петлю провязываю второй, а в следующую петлю, вот у меня следующая петелька, я провяжу сюда сразу 2 столбика, один и второй столбик. Соответственно, я добавила 1 столбик. И дальше я так и буду вязать. Вот таким образом я буду добавлять. То есть мы в одну петлю, вот, провязала 1 столбик и сюда же провязываю еще 1 столбик. То есть мы должны посчитать количество столбиков у нас по кругу и сделать прибавки. Но делайте, пожалуйста, прибавки, если у вас получается, условно, вот возьмем окружность нашего топа, разделите примерно на 4 части, допустим, у вас 120 петель, это условно по 40 петель на каждую сторону. И вы знаете, что вам нужно еще плюс 40 петель добавить. Значит, вы вот
в одну четверть добавляете 10 петель, в другую четверть 10 петель, в другую 10 и в другую 10. Старайтесь, чтобы это у вас выглядело равномерно, чтобы потом платье у нас хорошо фалдило и красиво, и не было где-то с одной стороны больше, с другой стороны меньше. Поэтому делайте прибавки равномерно по всей окружности вот нашего топа. Поэтому давайте сделаем расчет, подведем петли, необходимые нам под кратность нашего узора, и провяжем ряд столбиками без накида с прибавкой необходимого количества петель. И вот, девочки, вот смотрите, о чем я говорила. Вот я посчитала, у меня по крайнему ряду, вот, где мы наборная цепочка, откуда начинали вязать, у меня получается 227 петель. И мне нужно добавить 125 петель еще мне нужно добавить. Поэтому я что делаю? Так как это большое количество петель, то добавлять можно, вот мы сейчас будем вязать ряд столбиков без накида, можно провязать 2-3 ряда, чтобы аккуратно добавить, чтобы не было вот этого накопления большого петель, добавок, которые будут слишком видно. Поэтому можно разделить на 2-3 ряда, то есть провязать еще дополнительно 2-3 ряда столбиками без накида, и, соответственно, добавить. Я вот для себя делаю как? Я вот для себя условно, чтобы было проще ориентироваться, я вот так вот складываю на 4 части полотно, ну, примерно так, на глаз. Вот. Маркерами отмечаю. И для себя я уже вот так вот, видите, да, вот, у меня 4 маркера. И для себя я примерно вижу. То есть я делю свое необходимое количество петель, допустим, мне нужно 125, я делю на 4. И вот я вяжу от маркера до маркера и знаю, сколько мне вот в эту четвертинку нужно добавить петель. Провязала, добавила, провязала, добавила. Очень удобно использовать счетчик ряда. Для этого я всегда рекомендую, приобретайте, и очень удобно необходимое количество петель добавлять, потому что мы всегда видим, щелкнули, добавили необходимое количество петелек. Поэтому давайте мы добавим с вами необходимое количество петель, сколько вам нужно, и необходимое количество рядов. То есть можно провязать 2-3 ряда и в этих 2-3 рядах произвести прибавку необходимую петель. Поэтому давайте это сделаем. И вот я добавила петли, убираю все ненужные мне маркеры. Я добавила петли в 2 ряда. Провязала 2 ряда столбики без накида, подвела под необходимое количество петель, и теперь мы будем с вами переходить вот к нашему узору, из которого у нас будет состоять низ нашего платья. Итак, начинать мы будем по схеме. Как вы видите, вот здесь по схеме обозначено, что мы понимаем, раппорт у нас 22 петли. Но раппортные ряды у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. То есть раппортный ряд это 6 рядов. То есть раппортный блок в высоту 6 рядов будет состоять у нас. И вот вы посмотрите, что вот первый ряд у нас равен 7 ряду. То есть мы сейчас начнем вязать с 1 ряда, довяжем до 7 ряда. И когда мы провяжем 7 ряд, мы будем возвращаться и начинать вязать со 2 ряда. То есть вот у нас раппортная высота со 2 по 7 ряд. Довязываем до 7, возвращаемся на 2 и опять вяжем вверх. Довязали, опять возвращаемся на 2, опять вяжем вверх. Итак, начинаем вязать. Как видим по схеме, у нас 3 воздушные петли на подъем, 2 воздушные петли на ряд. 3 воздушные петельки на подъем. Я уже одну провязала, вот у меня 3 воздушные петли и 2 петли на ряд. Далее мы вяжем столбик с накидом, пропускаем 2 петли основания, столбик с накидом. Накид на крючок, пропускаем 1, 2 и в 3 петельку вяжем столбик с накидом. Далее по схеме мы видим опять 2 воздушные петли, пропускаем 2 петли основания, столбик с накидом. Далее опять 2 воздушные петли, пропускаем 2 петли основания и 3 столбика с накидом. Поэтому вяжем опять 2 воздушные петли, пропускаем 1, 2, в 3 петельку провязываем столбик с одним накидом. Провязали вот этот. Теперь опять 2 воздушные петли, пропускаем 2 петли от основания и 3 столбика с накидом.
2 воздушные петельки, накид на крючок, пропускаем 1, 2 и в 3 вяжем первый столбик и еще 2 в следующие петельки, в следующую еще 1 и в следующую петлю 3, то есть группа из 3 столбиков с накидом. Провязали, опять 2 воздушные петли, столбик с накидом, 2 петли основания пропускаем, 2 воздушные петли, пропускаем 1, 2, в 3 петельку вяжем столбик с накидом. Опять 2 воздушные петли, пропускаем 2 петли, в 3 вяжем столбик с одним накидом. 2 воздушные петли, пропускаем 1, 2 петельку, в 3 петлю вяжем столбик с одним накидом. Провязали, опять 2 воздушные петли, пропускаем 2 петли основания и группа из 3 столбиков с одним накидом. 2 воздушные петельки, пропускаем 1, 2, в 3 петельку вяжем группу из 3 столбиков с накидом. 2 столбик и 3 столбик. И мы видим, что у нас получается закономерность. Мы провязываем, повторяем вот это то же самое до конца. Вот мы сейчас опять провязали 2 воздушные петли, вот эти, вот 2 воздушные петельки, это вот эти, и мы опять повторяем. Вы видите, у нас повторяющиеся блоки идут. Опять провязываем 2 воздушные петельки, пропускаем 1, 2 петлю, в 3 вяжем столбик с одним накидом. Опять 2 воздушные петельки, пропускаем 1, 2, в 3 вяжем столбик с одним накидом. Опять 2 воздушные петли, пропускаем 1, 2, в 3 вяжем столбик с накидом и еще 2 в следующую петельку, еще 1 и в следующую петлю еще 1 столбик. То есть у нас идет повторение. Вот видите, вот так у нас должно получаться. Опять мы провязываем 1, 2 петелька, пропускаем 2 петли, столбик с накидом, 2 воздушные петли, 1, 2, в 3 петлю столбик с накидом, опять 1, 2, пропускаем 1, 2 и провязываем 3 столбика. И так мы повторяем, вяжем до конца ряда, провязываем. И вот я подхожу к концу ряда, и вот мы с вами в начале провязывали 3 воздушные петли. 3 воздушные петли, как вы понимаете, они у нас считаются за столбик с одним накидом. Поэтому, если вы правильно посчитали петли, если вы правильно подвели кратность раппорта, то у вас должно получиться, вот я провязала, у меня 3 столбика, 1 столбик, сейчас опять у меня должно быть 3 столбика. Я провязываю 2 воздушные петли, пропускаю 1, 2, и в конце у меня должно остаться только 2 петельки для 2 столбиков с одним накидом. Чтобы вместе с цепочкой из воздушных петель, я вот соединяю в 3-ю воздушную петельку подъема, соединяя, мы получили группу из 3 столбиков с одним накидом. То есть у нас узор должен быть идти четко по кругу и не выпадать. Итак, мы провязали, и теперь переходим ко второму ряду. Так как мы вяжем по кругу, то у нас каждый ряд будет начинаться вот отсюда. Поэтому себе схему заскриньте. Я также схему приложу, чтобы вам удобнее было ее сфотографировать. И ставьте себе галочки. Этот ряд провязали, этот, чтобы не запутаться. Итак, мы начинаем ряд также с 3 воздушных петелек подъема. Они у нас заменят столбик с одним накидом, вот как здесь. Провязываем 3 воздушные петельки подъема. Они у нас как раз должны выходить из 3 воздушных петель предыдущего ряда. Провязываем 1, 2, 3 и в цепочку из 2 воздушных петелек провязываем 2 столбика с одним накидом. Накид на крючок и вот сюда провязываем 2 столбика с одним накидом.
Провязали 2 воздушные петли в цепочку из 2 воздушных петелек, столбик с накидом. Опять 2 воздушные петли. 2 воздушные петельки, накид на крючок, вот сюда посередке. У нас вот как бы 3 такие окошечка, вот в среднее сюда провязываем столбик с одним накидом. Опять 2 воздушные петельки. И далее смотрим. Далее у нас в предыдущем ряду идет группа из 3 столбиков с накидом. И мы сейчас провязываем 2 столбика в 2 воздушные петельки предыдущего ряда. Здесь 3 столбика в столбике предыдущего ряда. И здесь также 2 столбика в 2 воздушные петли предыдущего ряда. То есть всего у нас должно получиться 7 столбиков. Итак, накид на крючок, вот наши 3 столбика предыдущего ряда. Мы провязываем вот сюда 2 столбика, 3 столбика в столбике предыдущего ряда и сюда 2 столбика. Накид на крючок, 1 столбик, сюда же 2, в 3 столбика провязываем, также 3 столбика. Это 4 уже и 5 столбик. И сюда еще 2, 6 столбик и 7. Вот так провязали. И теперь опять мы также повторяем. 2 воздушные петельки, столбик с накидом, вот 3 окошечка у нас, посередине столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и опять группа из 7 столбиков с одним накидом. Провязываем 2 воздушные петельки, вот наши 3 окошечка, накид на крючок, в серединку провязываем столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и 7 столбиков вяжем. Сюда 2, 1 и 2 сюда же. В эти 3 столбика также 3 столбика вяжем. 1, 2 и 3. И в 2 воздушные петельки еще 2 столбика провязываем. 1 и 2. Опять 2 воздушные петельки, вот наши 3 окошечка, накид на крючок, вот сюда посередке провязываем столбик с накидом, 2 воздушные петельки и опять группа из 7 столбиков с одним накидом, 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. И так мы повторяем по кругу до конца ряда. Заканчиваем 2 ряд. Я вот провязала группой из 7 столбиков с накидом, 2 воздушные петли, столбик в серединку, 2 воздушные петли. Я сейчас должна как бы вязать опять группу из 7 столбиков с накидом. Но мы в начале ряда провязали 3 воздушные петельки, они считаются за столбик с накидом, поэтому я сюда провязываю 1 столбик, сюда же 2. И вот группа из 3 столбиков с накидом, 3 воздушные петли, это уже 1 столбик, значит мне осталось провязать 2 столбика. Сюда 1 и 2, чтобы у меня полностью узор совпал. И в 3 воздушную петельку ввожу крючок, подхватываю рабочую нить и протягиваю. И вот мои 7 столбиков у меня получились. Провязали 2 ряд и переходим к 3 ряду. Мы провязываем 3 воздушные петельки и 1 петля на ряд. И смотрим, вот в эти вот они у нас 2 окошечка, вот эти 2 окошечка. Мы провязываем под 2 воздушные петли 3 столбика с накидом, 1 столбик с накидом в столбик предыдущего ряда, и в эти 2 воздушные петельки также провязываем 3 столбика с накидом. В итоге у нас сюда должно быть 7 столбиков с накидом. Итак, начинаем вязать 3 воздушные петельки и 1 на ряд.
Провязали, накид на крючок, вот в это окошечко 3 столбика с одним накидом, первый, второй и третий, в сам столбик вот этот еще один столбик, как бы срединный, он у нас четвертый, и в это окошечко также 3 столбика. Всего у нас должно быть здесь 7 столбиков. Ну вот, провязали 2 воздушные петельки, и вот у нас в предыдущем ряду вот у нас группа из 7 столбиков с накидом, и вот в четвертый, в самый срединный, мы провязываем столбик с одним накидом, и опять 2 воздушные петли, и опять то же самое, что вот мы только что связали. Провязываем 2 воздушные петельки, накид на крючок, вот первый, второй, третий, вот он срединный, то есть вот этот вот столбик вот сюда, провязываем столбик с одним накидом, 2 воздушные петельки, и опять вот у нас 2 окошечка, в это окошечко 3 столбика, столбик предыдущего ряда еще один столбик, и в это окошечко 3 столбика, всего 7 столбиков. Первый, второй, сюда же третий столбик, в этот столбик четвертый вяжем, и сюда еще 3, всего 7. Провязали 2 воздушные петельки, накид на крючок, в срединный столбик, в четвертый провязываем столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, и повторяем то же самое, вяжем по кругу до конца ряда. Узор очень простой, и у нас здесь повторяется все то же самое, столбики с одним накидом. И в конце ряда я провязала 7 столбиков, вот у нас конец ряда. Далее мы провязываем 1 воздушную петлю и столбик с накидом. Я провязываю 1 воздушную петлю, и вот смотрите, у нас уже столбик с накидом здесь провязан, поэтому мы соединяем в 3-ю воздушную петельку подъема, вот так вот. Все, мы провязали 3-й ряд. Далее мы начинаем вязать 4-й ряд. Мы начинаем также с 3 воздушных петель подъема, вот видите, как здесь у нас 3 воздушные петли подъема и 2 на ряд, то есть вот мы отсюда начинаем. Вяжем 3 воздушные петли подъема, 2 петли на ряд, и смотрим, это у нас вот 4-й ряд. Сейчас мы провязываем 3 столбика с одним накидом посередине вот группы из 7 столбиков предыдущего ряда. Делаем накид на крючок, и получается, что мы должны провязать 3 столбика, мы пропускаем в начале 2 столбика и с конца 2 столбика, а в середку ровно провязываем. Вот мы пропускаем первые 2 столбика и начинаем вязать первый столбик, следом второй и третий. И вот получается у нас 2 столбика с одного края справа и 2 столбика слева, ровно посередине 3 столбика. Провязали, далее 2 воздушные петли, столбик с накидом в 2 воздушные петли предыдущего ряда, опять 2 воздушные петли, столбик с накидом в 2 воздушные петли предыдущего ряда, опять 2 воздушные петли и опять 3 столбика ровно посередке в группу из 7 столбиков с одним накидом предыдущего ряда. Итак, вяжем 2 воздушные петли, смотрим столбик с одним накидом в 2 воздушные петельки вот сюда, опять 2 воздушные петли и опять столбик вот сюда в 2 воздушные петельки, 2 воздушные петли, и вот у нас опять группа из 7 столбиков. Мы делаем накид и вот пропускаем 2 столбика и вяжем 3 столбика с одним накидом, первый, второй
и третий. Провязали 2 воздушные петельки и повторяем. Опять вот сюда провязываем столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, сюда столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, и опять в группу из 7 столбиков с накидом вяжем 3 столбика, пропускаем первые 2 столбика и вяжем 3 столбика с накидом, первый, второй и третий. 2 воздушные петли и повторяем вязание по кругу, вяжем этот ряд. И в окончании 4-го ряда я провязала 3 столбика. Теперь я провязываю 2 воздушные петельки, вот как по схеме у нас 2 воздушные петли и столбик с накидом. То есть у нас вот окончание ряда. 2 воздушные петли, столбик у нас вот он, это 3 воздушные петли начального ряда, и в 3-ю воздушную петельку вводим крючок и протягиваем рабочую ниточку. Вот так завершаем ряд. Все, 4-й ряд мы тоже провязали. Теперь мы начинаем вязать 5-й ряд. Также мы начинаем 3 воздушные петли подъема и 1 воздушная петелька на ряд. И мы вяжем здесь группу из 7 столбиков с накидом, вот точно так же, как мы вот этот 3-й ряд провязывали. Провязываем 3 воздушные петли на подъем, 1 петля на ряд. Делаем накид на крючок и провязываем 2 столбика под 2 воздушные петельки, 3 столбика в столбике предыдущего ряда и 2 столбика в 2 воздушные петли. Накид на крючок и сюда вот 2 воздушные петельки провязываем 2 столбика с накидом. Сюда мы вяжем 3 столбика, первый, второй и третий. И в 2 воздушные петли еще 2 столбика с одним накидом. Вот, провязали 7 столбиков. 2 воздушные петельки, в серединку столбик с одним накидом, 2 воздушные петли. Провязываем 2 воздушные петли, вот сюда в серединку столбик с одним накидом, 2 воздушные петли. И опять вяжем группу из 7 столбиков с накидом. 2 столбика под 2 воздушные петельки. Первый, второй. Далее провязываем еще 3 столбика вот в эти 3 столбика. Первый, второй и третий. И в эти 2 воздушные петельки также 2 столбика. И повторяем все то же самое до конца ряда. И вот конец 5-го ряда я довязываю, провязала 5 столбиков, и теперь 6-й и 7-й. И как мы помним, в начале ряда мы вязали 3 воздушные петельки и 1 на ряд, поэтому мы здесь в конце провязываем 1 воздушную петлю и соединяем в 3-ю воздушную петлю на ряд. Вот так у нас получается в конце ряда, вот так. Все, 5-й ряд мы провязали. Переходим к вязанию 6-го ряда. 6-й ряд мы начинаем вязать, вот если вот здесь посмотрим, у нас 3 воздушные петли, они у нас будут идти за 1 столбик с накидом. И в одну петлю, вот эту, которую мы в начале ряда провязывали, провязываем 2 столбика с накидом. Потом 2 воздушные петли, столбик ровно в серединку, 2 воздушные петли и опять группа из 7 столбиков с одним накидом.
Поэтому провязываем 3 воздушные петельки, провязали, накид на крючок, и вот сюда под одну воздушную петлю провязываем 2 столбика. Провязали. Далее 2 воздушные петли в середину, столбик с накидом, 2 воздушные петли. 2 воздушные петли, накид на крючок, вот сюда в серединку провязываем столбик с одним накидом, 2 воздушные петли, накид на крючок, сюда 3 столбика, сюда 1 и сюда 3. То есть вяжем группу из 7 столбиков с накидом. Сюда в эту арочку провязываем 3 столбика, 1, 2, 3. В этот столбик еще 1 столбик. И под эту арку тоже 3 столбика. Всего у нас получается 7 столбиков с одним накидом. Далее опять 2 воздушные петельки, столбик в середину предыдущего ряда, 2 воздушные петли и опять блок из 7 столбиков с одним накидом. 2 воздушные петельки в серединку, вот в средний столбик, столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и опять 7 столбиков с одним накидом. Первый, второй и третий в 2 воздушные петли предыдущего ряда, столбик вот в столбик, и в эти 2 воздушные петельки также 3 столбика с одним накидом. Опять 2 воздушные петли в серединку, сюда вот столбик с одним накидом, 2 воздушные петли и опять группа из 7 столбиков с одним накидом. И так мы провязываем по кругу до конца ряда. И в конце 6-го ряда вот я провязала в серединку столбик. И вот если по схеме вы посмотрите, вот мы провязали столбик. Сейчас мы вяжем 2 воздушные петельки и в одну воздушную петлю провязываем 2 столбика. А вот этот последний столбик, это у нас 3 воздушные петли подъема, мы соединим в 3-ю воздушную петельку. Итак, вот я провязала, теперь провязываю 2 воздушные петли, накид на крючок, в одну петельку воздушную провязываю 1, 2 столбик и соединительную петельку ввожу вот в 3-ю воздушную петлю подъема вот сюда, подхватываю рабочую ниточку и протягиваю. Вот так у нас получается конец ряда. Провязали 6-й ряд и вяжем последний 7-й ряд. 7-й ряд, как я уже говорила, он у нас точно такой же, как 1-й ряд. Вот если вы посмотрите, он у нас в принципе дублируется. Поэтому мы также начинаем вязать с 3 воздушных петель подъема и 2 воздушных петелек на ряд. Провязываем 3 воздушные петли подъема, 2 петли на ряд. Дальше смотрим, провязываем столбик с накидом в 2 воздушные петли, 2 воздушные петельки, столбик с накидом в 2 воздушные петли, 2 воздушные петли и 3 столбика в серединку группы из 7 столбиков с накидом предыдущего ряда. Итак, давайте вязать. Провязали 3 воздушные петли на ряд, 2 петли на ряд, накид на крючок. Вот в эту арочку провязываем столбик с одним накидом. Опять 2 воздушные петли сюда провязываем столбик с одним накидом. 2 воздушные петельки пропускаем. Здесь мы 2 столбика пропускаем. Вот у нас, видите, да, вот мы 2 столбика пропускаем. И вот в этот, в 3-й, начинаем провязывать 1 столбик. Дальше 2 столбик. И 3. 2 воздушные петли и повторяем опять вот в эти 2 воздушные петельки столбик с накидом, 2 воздушные петли опять сюда столбик с накидом,
2 воздушные петли, пропускаем 2 столбика, 1, 2, и вот в этот, в третий столбик провязываем столбик с накидом 1, следующий столбик 2 и следующий столбик 3. 2 воздушные петли и повторяем опять столбик с накидом, столбик с накидом, 2 воздушные петли и повторяем все то же самое. Повторяем этот ряд, провязываем до конца. Когда мы провяжем этот ряд, мы точно так же в начале ряда, в конце ряда мы провяжем 2 воздушные петельки и соединим соединительной петелькой в 3-ю воздушную петельку подъема. Здесь провяжем. И вот, когда мы провяжем 7-й ряд, это у нас он как первый, далее мы переходим опять вязать 2-й ряд. Я уже показывала, я оставлю ссылочку. 2-й ряд, 3-й ряд, 4-й, 5-й, 6-й, 7-й. То есть вы вернетесь опять на 2-й ряд и начинаем вязать. И повторяем мы 2-й, 3-й, 4-й, 5-й, 6-й, 7-й. 2-й, 3-й, 4-й, 5-й, 6-й, 7-й. Провязываем столько в длину рядов, сколько вам необходимо, чтобы у вас была длина вашего платья. Вот у нас так получается. Такие вот цветочки красивые. Поэтому вяжем необходимо нам длину. Примеряйте на себя, чтобы у вас все хорошо по фигуре садилось. И встретимся с вами, когда я провяжу необходимую мне длину.